Ребят, и сегодня я хотела кое-что рассказать. Ребятки, я подписываюсь и ставлю лайки на тех, кто снимает видео про камин, про эти песни. Например, в шортах в камине в 6 утра. Ну, это понятно уже. И сейчас я только что подписалась на девочку и поставила лайк. Я не знаю, как у нее канал называется, но у нее аватарка такая, типа, с фиолетовыми этими. Ну, короче, в общем, я подписываюсь на тех. И реально, я только что подписалась на девочку, поэтому скорее снимайте видео про камин и все такое, про эту песню. Я обязательно на вас подпишусь и поставлю вам лайк.